Добрый день, дорогие друзья! Сегодня хочу вам предложить складной нож для обозрения. Складной нож немецкий, произведенный компанией Zolingen, компанией Richards. Нож трехпредметный, как мы видим. Основное лезвие, вспомогательное лезвие и штопор. На основном лезвии есть клеймо в виде кита. Что интересно, снизу еще там надпись Germany. Ее плохо видно, она постоянно закрывается щечками ножа. Ну, если постараться, можно разглядеть. Ножик этот где-то порядка 50-х, 60-х годов 20 века. В достаточно приличном состоянии, без люфтов совершенно. Ну, немецкое качество, как говорится, не стоит занижать. Нож действительно классный. Компания Richards была основана в 1900 году. И существовала она до 30-го года как отдельное производство. В 30-х годах от нее откололся небольшой кусочек, который переехал в Англию, в Шеффилд. И организовался там, ну, так называемый филиал, наверное, что ли, который потом, после войны, уже стал самостоятельным подразделением. Только понятно, что компания называлась на английский манер Richards. Если мы возьмем этот нож, то это все-таки Richards. В следующем видео я расскажу как раз о ножах Richards из Шеффилда. Тоже интересные экземпляры. Эти ножи производятся до сих пор, только изображение кита на них стало немножко стилизованным, не как раньше, а достаточно таким уже схематичным. Давайте посмотрим длину ножа. Полностью с двумя лезвиями у нас получается 20 сантиметров. Основное лезвие у нас 7 сантиметров. Рукоятка 9. Ну, 9,5, скажем так. И вспомогательное лезвие 4,5 сантиметра. Клеймо только одно, только на основном лезвии. На штопоре и на вспомогательном лезвии клеем нету. Ножик очень интересный. Накладки пластмассовые. Вот такой ножик.